Уставшая собака лежит. Вот, постригла газон. Был цветущий, стал просто зеленый. Маленькие пространства, удобно триммером стричь. Оп. Немного закулисье. Красота. Сейчас надо его вычесать, и будет красиво. Чтобы остальные бутончики могли распуститься, я старенькие бутоны уже убираю. Красота. Вот так, убрав все отцветшие бутончики, цветочки, которые уже распустились, мы даем возможность. Ну, там я не почистила, а с этой стороны, видите, почистила, и они, новые бутончики, распустятся. Она не самоочищающаяся, поэтому ей нужно помогать. Вот видите, как выглядит до того, как порвем, и вот после.
Накопали мы, значит, на участке лишнего. Сейчас будем формировать клумбу. Тут это земля хорошая. Пап, тут это неглубокий корм. Хватит. Нет, надо что. Сейчас что-то. Под вот этой, под желтый. Между ними? Желтый вот здесь вот маленький, а этот большой синий. Чтобы они за него выглядывали. Но они разрастаться будут. Ну, они же вот так вот заполонят, это будет Ну, большой здесь, кучка. да? Да. Земелька, конечно, так. Это ирисы высокие. Мы их посадим. Ага. Нет, вылезу. Оп. Глубоковато. Глубоко. Угу. Вот, и сверху присыпать. Сейчас еще полезу. Разница какая между землей. Ну, сейчас она еще осядет, наверное, надо будет. Я говорю, она еще осядет, нужно будет еще. Да вот здесь вот еще нужно. Чего? Здесь ямку продолжим. Здесь. Ничего? Нет, здесь сбоку, да. Чтобы желтенький посадить.
Строительный мусор какой-то. Строительный мусор прям. Дренаж. Сразу дренаж. Как вода не заставила, тут дренаж добавил. В виде кирпича. Да, пап? Ну, Перцы не глубоко, наверное, потому что они мелкие. кого что сажать сказать? Желтый ирис. Чтоб синий и рядом желтенький был. Вон он. Вот эти. Ну, Оп, оп. одно место. Нормально. А ты вместе? Да, я хочу, чтобы они переплетались, пап. Ну, удобно сажать и снимать близко. Сейчас. Папа землю принесет. Нормальную. Черную. Хватит? Или всё? Ну, наверное, нет, потому что сейчас она осяет. А сядь еще подсыпем. Ну, 100% осядет. Ну, подсыпем, да. Очень надеюсь, что маме клумба понравится. Пока мы вот так посадили. Вот у нас самый уставший человечек, да? Вот, а тут я еще сегодня ездила, купила седум, цветочки разные, бегония, по-моему, еще. И опа, маме подарок. Это полистар. Гортензия. Пока я не буду сажать, пускай она постоит. Мама приедет, скажет, куда посажать. Так, что, все, я инструмент убираю тогда? А? А что у нас тут? Правильно, кора. Сейчас мы подсыпем сюда в клумбу. И будет посимпатичнее. Землю уже потом папа уберет, потому что уже поздно. И нет, честно говоря, ни у меня, ни у него сил. Вот сейчас вот так получилось. Вот так получилось. Сейчас все разрастется и будет симпатично. После полива сыпать кору была не самая умная идея. Но как есть. Раньше было по-другому. Камера чуть не передает. Вживую выглядит намного лучше. Кора на листья прилипла, конечно, видно. Немного подпортила. Здесь седума, розочка фейри.